9 мая 2020 года. 75 лет со дня победы в Великой Отечественной войне. Мы решили прочитать отрывок Александра Твардовского из поэмы Василий Теркин «Я согласен на медаль». Нет, ребята, я не горд, не загадывая вдаль, так скажу, зачем мне орден, я согласен на медаль. На медаль, и то не к спеху. Вот окончили бы войну, вот бы в отпуск я приехал на родную сторону. Буду жив еще? Едва ли. Тут воюй, а не гадай. Но скажу насчет медали, мне ее тогда подай. Обеспечь, раз я достоин, и понять вы все должны. Дело самое простое. Человек пришел с войны. Вот пришел я с полустанка в свой родимый сельсовет. Я пришел, а тут гулянка. Нет гулянки? Ладно, нет. Я в другой колхоз и в третий. Вся округа на виду. Где-нибудь я в сельсовете на гулянку попаду. И явившись на вечерку, хоть не гордый человек, я б не стал курить махорку, а достал бы я разбег. И сидел бы я, ребята, там как раз друзья мои, где мальцом под лавку прятал ноги босые свои. Дымил бы папиросы, угощал бы всех вокруг, и на всякие вопросы отвечал бы я не вдруг. Как, мол, что? Бывало всяко. Трудно все же. Как когда? Много раз ходил в атаку. Да, случалось иногда. И девчонки на вечерке позабыли всех ребят. Только б слушали девчонки, как ремни мне скрипят. И шутил бы я со всеми. И была между них одна. И медаль на это время мне, друзья, вот так нужна. Ждет девчонка, хоть не мучай, слова, взгляда твоего. Но позволь на этот случай, орден тоже ничего. Вот сидишь ты на вечерке, и девчонка самый цвет. Нет, сказал Василий Теркин, и вздохнул, и снова нет. Нет, ребята, что там орден? Не загадывая вдаль, я ж сказал, что я не гордый. Я согласен на медаль. И, конечно, мы споем всеми любимую песню «Катюша». Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, расстегнула сизого орла. Про того, которого любила. Про того, чьи письма берегла. Про того, которого любила. Про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья. Ты лети за ясным солнцем вслед. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь
любовь Ксюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь дальше сбережет. С праздником, девчата! Ура! Ура!